Ребята, всем доброе утро, дорогая церковь, доброе утро. Друзья, кто-то готов, кто-то выучил стих? Вставайте. Как вас много, здорово. Зачем вообще что-то говорить, когда столько желающих говорить Библии и стихи из Библии? Так, давайте по очереди, хорошо? У нас первое вот. Мама, помогай. Где мама? Она не учит. Это группа поддержки. Молодец. Нить втрое скручена, не скоро появится. Экклесиаст 4:12. За все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе. 1 Фессалоникийцам 5:18. И все, что делаете, словом или делом, делаете во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Колоссянам 3:17. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. 2 Коринфянам 5:17. За все радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите. Верный человек богат благословениями, а кто спешит разбогатеть, не останется ненаказанным. Притча 28:20. Молодцы, ребятки, вы большие молодцы. Садитесь все на место. Слава Господу за вас. А наша тема сегодня, пастор уже начал эту тему, я хочу продолжить. И называется она «Разведи костер». Кто-то вчера уже его разводил, вот мне захотелось об этом поговорить с вами. «Разведи костер». Золотой стих. 2 Тимофею 1:6. Когда я ребят своих спросила, тоже говорю, ну что, как вы там сходили, как вчера на Братское, да, сходили. Вот, они мне тоже рассказали, вот, что классно, мы там сами учились выживать, вот знаете, в таких условиях, что вот надо было самим костер там развести, все. Я думаю, интересно, а как это развести костер, да? И прочитала инструкцию. Виталий, если что, ты меня поправишь по разведению костра. Оказывается, первое, надо выбрать место для костра, чтобы подальше от деревьев сухих, чтобы они не загорелись, чтобы не устроить пожар в лесу. То есть, оказывается, специальное местечко нужно выбрать. Потом нужно это место очистить до земли. Вот я, честно, я не знала, что вот так все надо делать. Очистить до земли. Потом нужно найти хворост, сухой хворост, можно сухую траву, можно кору. Вот то, что быстро воспламеняется, быстро возгорается. И вот это все нужно принести заранее к месту костра. Но это еще не все. Дальше нужно найти сухие веточки, которые не толще карандаша. Вот этих веточек тоже нужно принести. Затем нужно найти веточки потолще. И таким образом можно даже до бревна уже дойти, но это надо суметь еще так разжечь. Вот это все нашли. Потом место
где прочищено для костра, в самую серединку мы кладем хворост сухой, вот то, что мелочевочка, вот эту кору сухую, хворост мы кладем, траву сухую, вот это все кладем в центр. Потом пошли палочки тоненькие, как карандашик, и мы их ставим домиком, но чтобы воздух проникал вот в центр, вот в этот центр, где у нас, девчонки, Маша, мы костер учимся разжигать. И вот чтобы воздух проникал в самый центр, чтобы вот эти палочки, они не были близко друг к другу. Потом кладем потолще уже палочки и соблюдаем все, чтобы проникал воздух в середину, вот в это самое место, которое быстро разжигается. Когда мы выстроили домик, мы проникаем вот как раз туда, где у нас вот эта вся сухая трава, хворост, и поджигаем, получается, серединку, да? И вот из-за этой серединки у нас начинается идти огонек. Огонек постепенно разгорается и уже начинает захватывать тоненькие палочки. И так постепенно огонь становится все больше, больше и больше. Вот как вы думаете, если бы у нас в серединке не было вот этих сухой травы, коры, вот если бы я, знаете, вот мне сразу надо большой костер, и я вот с руку вот такие бревнышки положу, как вы думаете, у меня получится разжечь костер? Не получится, потому что не будет основания в костре, у меня не будет. Вот этой сухой серединки у меня не будет. И вы знаете, что это напомнило? Вот вроде бы я, вообще вот кто-то из нас, да, верит в Бога. То есть такие у него, знаете, основания такие твердые, как такие деревья такие, да, верит в Бога, ходит в церковь, там еще какие-то такие мощные основания. Но нет вот этого сухоцвета, нет вот этой коры. То есть что это такое? Это молитва, личная молитва, моя к Богу. Это чтение Библии, мое чтение личное, не в церкви, а я и Бог. Вот этот сухоцвет, вот это вот, чтобы возгорелся огонь, огонь твоих добрых дел, огонь твоей жизни, которая Господу нравится, вот именно идет из этого серединки, из этой внутренности. Это молитва твоя личная с Богом, разговор и чтение Библии. Это самое основание. И когда есть вот это основание, представляете, мы сами читаем Библию, мы сами молимся, разговариваем с Богом. И тогда вот этот маленький огонечек, который внутри нас начинает зажигаться, он разгорится в огонь огромный, он разгорится в большое пламя нашей с вами жизни, нашего с вами выбора в жизни, нашего с вами отношения к людям, нашего с вами отношения к работе, к учебе. Этот огонь разгорится из маленького огонька, который у нас внутри. Какой маленький огонек внутри? Что нужно делать? Еще что? Читать Библию. Читать Библию. Молодцы, ребята. Будем разжигать внутри огонек, чтобы разгорелось пламя? Будем. И 2 Тимофея 1,6 сказано: «Напоминаю тебе возгревать дар Божий». То есть это не я придумала, это говорит Господь. Возгревать дар Божий. Его надо возгревать. Если мы не будем его возгревать, если мы не будем читать Божье Слово, если мы не будем молиться, то у нас не то, что пламя костра, у нас будет тишина, покой, и не будет никакого огонечка внутри. И когда мы столкнемся с трудностями, мы не сможем пройти их. Мы залезем в беду. Вот 100%. Поэтому давайте будем возгревать этот огонь внутри каждого нашего сердечка.